Краснодаре пробки. Внизу как все стоит. Это только одна улица. Все, потому что смс какая-то. У нас в городе Медведев. И нужно срочно перекрывать все улицы, где плохой асфальт. Чтобы показать, что у нас все чистенько. Что у нас нигде нету дырок на дороге. Хотя не на каждом углу. Стоит свернуть с главной дороги, и вы пойдете в яму какую-нибудь. Это в лучшем случае. В худшем случае там вообще не будет асфальта. Вот. Такие вот дела. Демка уже сейчас поедет домой. Я опять начала влог вечером, потому что ночью я совершенно плохо стала спать. И считаю, я начинаю спать где-то утром в 8. Нормально засыпаю, крепко уже более-менее. И где-то до 12 сплю. Потом пока чай попью, пока там что-то поделаю, там смонтирую, посижу в интернете, почитаю там про ребенка что-нибудь, полезную информацию. Тут уже и вечер наступает. И вот так вот получается. Погода сегодня хорошая, теплая, у нас где-то... Ой, я, знаете, даже не посмотрела, сколько градусов. Так. Сейчас мы посмотрим. Плюс 7 градусов. Класс. Для Краснодара это отлично. Точнее, даже не только для Краснодара. Наверное, все хотят тепло, чтобы было. Смотрела сегодня я коляски. Думаю, какую коляску брать. По идее, у нас прям теплую не нужно брать. У нас в апреле, там, март-апрель, когда захочет, тогда выйдет. Вот, не знаю. Теплую, наверное, не будем брать. Не знаю, я с этими колясками, вот коляску, кроватку, больше всего дольше выбираю, потому что совершенно не понимаю, по какому критерию. Ну, кроватку я еще как-то определилась, что мне нужно, что там было. А вот с коляской я даже не знаю. Айвен, там большая собака. Я там остановилась, тут просто большая собака была. Я Айвен отводила. А вот с коляской, я не знаю, 3 в одном, 2 в одном. Такая люлька. Все вот смотрю, никак не выберу. Это сложный выбор. Но хорошо, что на него чуть больше времени, чем до кроватки. Кроватку нужно пораньше покупать, а коляску можно там после даже рождения купить. Потому что в первые неделю-2 мы точно выходить никуда не будем особо. А если куда-то нужно будет в поликлинику сходить или еще куда-нибудь, мы уже купили люльку, такую, которую красненькую видели. Вот. Решила открыть телефон, посмотреть, насколько все плохо. Краснодар красный. Вот, смотрите. Все красное в основном. Красивое небо стало. Красненьким отдает. Я когда зашла в парк, сняла эту же самую полосу в воздухе. Она не такая была. Что-то я сейчас смотрела такая на дерево, там переключила взгляд на небо, такой, вау, класс, давно такого неба не было. Ай, Вен, ты гуляешь? Ты гуляешь, да? Да? Это тренажерка бесплатная для детей и взрослых, потому что взрослые тут ночью занимаются в основном. Всем привет! Продолжаем делать ремонт. На самом деле сделали много, осталось еще дофига. Вот мы здесь делаем все потихоньку. Осталось стенку сделать, вот эту, обшить ее гипсокартоном, набить. Сейчас буду стачивать вот здесь кирпич, потому что мешает поставить здесь горизонтальную плоскость. Неровно будет стена так. Вот. А так в целом уже тут прям тепло.
Ну вот такие вот дела. Сейчас еще лампочку после этого перевешу на уже штатный провод, который, кстати, подключен уже к электричеству. Так что хвататься за него, как я сейчас показывал, не надо. И вот здесь вот будет выключатель. И Вика еще откуда-то там разговаривает из-за пленки. В общем, вот такие у нас дела. Пока Артем там с папой делают ремонт, я решила перебрать ящик, потому что слишком много детских вещей куплено. И я, наверное, покажу некоторые покупки. Кстати говоря, это я вязала. Да. Что? Что ты хочешь мне сказать? А? Что ты мне хочешь сказать? Так что буду сейчас разбираться. Начну с того, что купила пеленки, 20 штучек, 60 на 90, нужно в роддом. Ну, где-то половину, наверное, возьму, не всю пачку, не знаю сколько. Не помню, записано где-то. Потом 2 вот таких классных пледика. Не смогла выбрать, я выбрала с сердечками, а Артем захотел вот такое. Я взяла 2. Они такие мягкие, не знаю, что за материал, точнее, не помню. Но, блин, вообще классный. Сама бы укрывалась таки. Потом мы купили вот такое вот полотенчико. Розовенькое. Тут голову кладешь. Ну, класть на ребеночка. Это что? Что? А, это тряпочка. Просто вытирать, наверное. Вот такой вот. Не помню, сколько он стоил. Ну, рублей, наверное, 300. Не помню, честно. И была скидка на вот такой вот, ну, измерять рост ребеночка. Так он стоит 600 рублей. Я не знаю, вот, если видно будет 600 рублей. А мы что-то взяли за 100, что ли. Вот эта вот морковочка отстегивается и помечается рост. Она сейчас перешита, поэтому пускай пока так. Ну а что? Грех было не взять, мне так понравился. 4 пеленочки мы взяли, маленьких таких вот, совсем маленьких. Не знаю, сколько они тут. 0+, 100% коттон. Не знаю, какой у них размер. Тоже что-то по акции в этом же магазине в Каре, по-моему, брали, да. Снимали влог там же. Тоже взяли по акции. Что недорого. За 4 штуки рублей. Может, тоже 200. Может, 300. Не помню. Честно говоря. О, зелененькие 2. Не знаю, видно вот так? Видно. С жирафиками, слониками. В другом магазине мы уже взяли вот такие пленки, они побольше. Кстати, пеленок мало, они побольше же. Ну, значительно побольше. Если видно. Я люблю мишек. Это мы, по-моему, в Ашане брали. Да, в Ашане. Я люблю мишек. Не знаю, у меня вот нечаянно получилось, что у нас много пеленок с мишками. Вот, ну как много? Ну да. Пеленки 3 точно есть. Ну, больше. Не большая часть. Ну, много, короче, с мишками. Это Тёмка захотел с пчелками. Абсолютно такая же. Мы взяли ситцевые пеленочки. Это которые такие вот прозрачненькие. Тоже с мишками. Кто заметил, они такие прозрачные. Достаточно быстро высыхать должны после стирочки. Тёма такой сказал, это марля. Что это пеленка? Я говорю, да. Говорит, это похоже на марлю. Ты уверена, что нам это нужно брать? Я говорю, наверное, да. Я не знаю, какие нам нужны будут пеленки, что нам будет удобно, что нам будет неудобно. Честно, я без понятия. Покупаю всего понемногу. Такая же с дельфинами у нас. Потом у нас еще зелененькая с игрушками. Там лошадки, всякие погремушки и котики, собачки. Такая же. 4 пленки ситцевых. Одна вот такая трикотажная пеленочка желтенькая с собачками. Собачки для медведя у Вики. И такая же тоже трикотажная с медведями. Тоже достаточно большие пленки трикотажные. Сейчас покажу. Вот.
буду еще брать. И тоже что-то недорого стоит, рублей, ну, не знаю, может быть, по 150 или по 200. Честно говоря, я не беру прям дорогие вещи, прям очень дорогие. Хотя несколько есть таких, которые очень понравились. Но и не беру самые-самые дешевые. Хотя и несколько самых дешевых вещей тоже есть, потому что они мне понравились и по качеству, и как они сделаны. Взяла я вот такое детское мыло, это в роддом нужно будет потом. И такое детское мыло. Какое мыло детское? Просто детское мыло. А это детское мыло, жидкое мыло. Тоже просто мыло с ромашкой. С экстрактом ромашки 0+. Кстати, нужно, наверное, взять гипераллергенное мыло. Почему я не прочитала? Не знаю. Вообще не знаю. Возможно, другое мыло возьмем. Посмотрим. Ушные палочки детские взяли уже. Это, конечно, не для детей. Для меня тут набор роддом. Баночки для шампуня. Для этого всего. Клеенка вот такая. Но это мы не покупали. Мне мама ее дала. Старые, такие как советские клеенки раньше были. Потому что в магазине я вот смотрела, да, клеенки, честно. Хотела купить новую, красивую клеенку, модные такие вот всякие. Ну, блин, они настолько шуршат. Я не знаю, если вот мне как бы не прикольно спать, когда что-то шуршит. А уж ребенку тем более. Все они шуршат. Потом я читала, что они рвутся. Ну, как-то, не знаю, может быть, я неправильно говорю, может, у кого-то все нормально с этими пленками. Но вот это вот мне мама сказала, что покупала в аптеке. Обычная пленка, она, ну вот, просто тканевая получается. Ну, ткань есть и... Как раньше у нас были клеенки. В моем детстве такие клеенки были, ничего. Вырос на них прекрасно. Но это тоже не совсем для ребенка. Это сидушки на туалет одноразовые. Тоже в роддом нужно будет взять. Я не знаю, что я их схватила сейчас. Одну пустышку. Честно говоря, не уверена, что буду приучать ребенка к пустышкам. Взяли недорогую, не помню тоже за сколько. Чисто пробовать. Хотя надо было, наверное, с закрывающейся крышкой взять в роддом. Может быть, еще одну возьму. Тоже 0+. Не знаю, тут такая вот пчелка. Или что это? Да, пчелка. Правда, не уверена, буду ли я вообще это использовать или нет. Возможно, что я не захочу, чтобы ребенок сосал соску. Взяла одну пачку салфеток. Обычные детские салфетки. Влажные салфетки, нежная забота, гипераллергенные. Не содержит мыло и спирт. Долго выбирала крем, выбрала Johnson Baby, детский крем, гипераллергенное ежедневное увлажнение нежной детской кожи. 200. Я вот так мазнула, как бы посмотрела. Ну да, присыпка точно есть. Мне сказали, что если есть хороший крем, я, наверное, думаю, что это хороший крем, то не нужно покупать там дополнительно присыпки, еще что-то. Но вот я купила крем. Понятно, что я буду и мазать, и все такое. Но, наверное, я еще возьму дополнительно присыпки. Ну, присыпку. Может быть, другой крем возьму. Не знаю, вот больше, чем... Как вам сказать? Чем ближе к родам, тем больше я сомневаюсь, правильно я выбрала вещь, правильно ли купила там крем, бутылочку, соску и так далее. Купили две две бутылочки. Одна вот такая, первая мы ее взяли, тоже 0+, и я поняла, что она большая будет для новорожденного ребеночка, ну очень же большая. Поэтому я ее не буду даже брать в роддом, а оставлю дома. Когда подрастет, уже не знаю, что я буду с ней делать. Мне кажется, большая. Потом я взяла вот такую тоже. Она поменьше. Ну, как вот видите. Но мама сказала, лучше взять с ручками. И я с ней, в принципе, согласна. Поэтому буду брать еще две бутылочки для воды и для молока. Взяли, вот это вот была по акции, погремушечка, она стоила, по-моему, рублей 500. Да, погремушка 500 рублей, я, честно говоря, немножко офигела. За что? Ну ладно.
И мы по акции что-то взяли рублей за 200, по-моему. Вот такая вот. Прикольненькая. И вот это мы еще взяли-то. Коляску, кроватку повесить. Из игрушек, наверное, это все, что мы взяли. Да. Тут медвежонок, кстати. Кстати, здесь медвежонок. Получается, что вот такая вот огромная гора вещей, которые мы купили. И это не все вещи, естественно, потому что многие вещи остались в ящике. Я их буду разбирать, может быть, завтра, может быть, послезавтра, потому что сейчас я буду все это упорядочивать, складывать аккуратненько. А завтра, наверное, уже буду разбирать мои распашонки, штаники, что там у нас куплено, что не куплено. Уже немножко подзабыла, честно говоря. Сверять со списком, что мне надо, что мне не надо. Хотя вот мне кажется, что вот нужно еще и пеленок взять. Мне кажется, их будет мало. И вот за бутылочками. То, что вот больше всего тревожит, это вот бутылочки нужно, наверное, взять еще другие. Крем, наверное, все-таки нужно взять присыпку отдельно. Вот. И еще, наверное, что-то. Мыло. Мыло нужно еще взять гипераллергенное. Почему-то я не прочитала. Пару слов. Это самый жуткий выключатель, который я когда-либо держал в своих руках. Почему? Потому что для того, чтобы нормально прикрутить провода, пришлось его разобрать прямо аж до этой качельки. До какой качельки? Которая переключает, то есть. Ага. Прям вот до конца пришлось разобрать выключатель. Первый раз в жизни я такой держал. Через порог? А через порог прощаться можно? Да. Ребята, я тут Артема просила, давай попрощаемся с вами. Угу. Потому что камера садится. Я думаю, что сегодня мы... Сколько там? 7%? Собака офигела. Хотела пролезть. Сегодня мы уже не будем, наверное, выходить из дома. Точнее, если даже выйдем, пойдем гулять с собакой. Я думаю, что вам будет это неинтересно. Вы уже 500 раз видели, да. как с ней гуляем. Вот. И каждый раз одинаково. Но если вдруг что-то будет интересное, мы обязательно снимем и вставим это. Ну, если камеру зарядим. Вот там. Собака там пытается мне пролезть. Айвен. Боже, какой пуз огромный. Ладно. Зато кошка ко мне уже заходила. Так что, ребят, всем пока-пока. Пока. Хорошего вам дня. А нам тоже хорошего продолжения вечера. Удачного завершения. Все. Пока.